На мой взгляд, в первом тайме э, мы владели инициативой. Э, мы больше контролировали мяч. Мы неплохо начали игру. Мы настраивали своих ребят играть э, более агрессивно, более быстро, э, предложить сопернику быстрый футбол, быстро работать с мячом. Э, первые минуты это нам удавалось. Мы пусть не супер моменты создавали, но какая-то какая острота у ворот металлиста, на мой взгляд, была. Во втором тайме немножко игра выровнялась. Я хочу отдать должное металлисту. Металлист грамотно оборонялся, не глупый, не глупый далеко. Тренер хороший подбор, футболистов хорошие ребята там. Хоть и говорят, что там проблемы, но там все футболисты играющие, поэтому они грамотно, грамотно выстроили игру, они играли от обороны, это было в первом тайме заметно. Нам тяжело было преодолевать эту оборону во втором тайме картинка поменялась, но после проведенных замен все-таки мы хотелось нам очень выиграть и забили этот мяч. Очень важно, что не пропустили и больших вопросов у нас сегодня к нашей обороне нет, за исключением некоторых там ошибок. Поэтому Рад, что мы сыграли сегодня на ноль. Очень рады переступили этот период, я скажу, нелегкий для команды, и выиграли сегодня эту игру. Поэтому, наверное, если мы выиграли, значит, заслужили, и мы рады поздравили ребят с победой. Что произошло с Антоном замешательстве. Ну, Антон, э, футбол. Сегодня было э, очень много борьбы. Сегодня была такая игра вязкая. Э, никто не хотел уступать. Антон один из тех футболистов, который не любит проигрывать, который не любит уступать. И э, в эпизоде э, его ударили локтем в голову, попали там, я не знаю, в область виска, и у него небольшое микросотрясение. И поэтому доктора спросили у него, сможет ли он играть. И он после какой-то паузы все-таки хотел, рвался на поле, но доктора запретили ему. И поэтому была вынужденная замена. Да. Василий Викторович, вы знаете, за несколько минут до закинчения матча думал, что снова ничья. Потом подумал, что вы, мабуть, сходили в церковь. Але це так, до жарту, скажіть, будь ласка, складалося враження, що в нападачах, навіть коли створювалися моменти, вони боялися в штрафній суперника брати ініціативу на себе. Не лише нападачі, а гравці атаки, навіть коли приятели моменти. Тобто з м'ячем стояли, віддати комусь щось, але боялися брати. Не було психологічної такої і боїзні? Ви помітьте, ми настраивали ребята, і об этом ми говоримо. Ребята, нужно грати розковані, Нужно брати ігру на себе. в штрафній, перед штрафною. Сейчас футбол показывает и Лига Европы, и Лига Чемпионов. Там есть что посмотреть. Там сейчас везде скоростя, везде сейчас вся команда работает на оборону, вся команда работает на атаку. И поэтому, конечно, надо брать посмелее, нужно больше конструктивных действий, быстрее работать с мячом. Это, это уже зависит от уровня, от класса футболиста. И мы, конечно, хотим, чтобы наши футболисты играли лучше. Я повторюсь, сегодня металлист грамотно оборонялся, поэтому они насытили свою штрафную, они грамотно перекрывали наши фланги, они перекрывали середину поля, успевали, видимо, изучали нас хорошо, поэтому мы все-таки не Барселона, мы Ворскла, и, конечно, вот таких моментов, вот таких компонентов, я бы сказал, нам и не хватает. Это вопросы, конечно, к индивидуальному мастерству, я бы так сказал. Может, к психологии? Да ну, психология уже все позади, мы уже то, что могли растерять, мы растеряли. Уже хочется, важное сегодня сделали шаг, я надеюсь, это принесет немножко ребятам уверенности и будут они уже действовать немножко по-другому. що запитати, а Володимир Петрович. Володимир Петрович, які два тезиси? Перше, з перемогою вас команду. Спасибо. З приводу того, брати ініціативу на себе все інше. Сьогодні це ж таки мало дуже було далі поворота, мало моментів, але забили. І якщо ви проаналізуєте гру всіх футболістів, по-перше, сьогодні на полі була одна людина, один був один футболіст, який виграв абсолютно все. Я просто з ним слідкував, так всі хвилини. Чи забув був? это дитя. Ну, игра все борьбы, и за другого. Вот как вы прокомментируете его игру, и выходит, что все-таки плеймейкер сейчас, что ну, сейчас тяжело то назвать, если не пробуете, вы как-то поставить на сегодня седалку, и тебе просто феноменальный пас. Ну, Далк он не плеймейкер далеко. Я, не хочу там хвалить кого-то, Леша. Леша забил, он молодец. Я хочу сказать даже больше, он не случайно забил, потому что он забивает на, на тренировках, забивает Он забив, забил в последней игре. Мы рады за Лешу, я повторяюсь, у нас и нападающие отрабатывают на оборону. То, что касается, может быть, игра не такая зрелищная сегодня была, но она была тяжелой. Вы, э, много было борьбы, много было э, грязного футбола, можно, я бы так сказал даже, но э, побеждает сильнейший. И, мы отмечаем Лешины действия. Молодец, он старался, он выполнял свою работу. Кто-то выполнял лучше, кто-то хуже. У нас есть вопросы к некоторым футболистам. И в сегодняшней игре есть вопросы. Я не хочу называть сейчас фамилии, пусть это останется внутри. Но э, так как так нельзя выходить и играть на поле. Есть вопросы к, нас, к некоторым футболистам. Мы будем разбираться, и будем серьезно разбираться. Потому что мы уже... Об одном и том же говорим постоянно. Но я хочу на хорошей ноте закончить. Я еще забыл сказать о том, что у нас на протяжении последнего времени у Володи Чеснокова родился сын. Поэтому ребята в раздевалке сейчас Володю поздравили с этим событием. И мы от, от всего клуба, от тренерского состава еще Володю поздравляем с этим событием. Спасибо. Спасибо. Закінчимо зараз конференцію. Да, і все. Давайте продовжимо тоді в Жопловському нашому тренеру. Спасибо. Спасибо. Спасибо.